У меня самое главное корабли. Я судостроитель. Так. Корабли строю. Вот что у меня в голове. Так, то а вы, вы на заводе быть, в цеху работаете, так? У вас завод, цех. Завод. Цех. это и на заводе, какие у вас национальности работают? В нашей фирме работают хохлы, азербайджанцы, индусы и, Эти, как вам сказать, о, в голове Еще одна нация. Как вам? Видите, взлетел с головы у меня. Азербайджанцы, индусы, филиппинцы. Смотрите, вы назвали четыре нации, из них вы обзываете только украинцев. Вы украинцев назвали хохлы, а всех інших вы назвали по-нормальному. Скажите, какая причина? Ну... Могу сказать украинцы, я хохол. Я так выражаюсь. Я так выражаюсь. Как могу, так выражаюсь. Если что-то нет, поправляйте. Ну, просто, что вы, вы знаете, что все, все має причину. Это означает, что кого-то так научили. На самом деле так. На самом деле это образа. Может быть и спорю с вами. Так. На самом деле это образа. То вы свое майбутнє убачаете там, у Франции? Я с 2011 года по Европе катаюсь, сейчас во Франции нахожусь. Вы до Украины собираетесь, чини? Я? Вот это, Судостроение, судостроение. Так, что зависает. Я говорю, вы до Украины собираетесь, чини? Я же вам говорю, если заводы восстановят судостроение, вернемся.